Доброго дня з вами, як завжди, я Каліна Нарія. і сьогодні у мене в гостях голова громадської організації Добробут країни та член політичної партії Батьківщина, меценат нашого району Репол Владислав Сергійович. Доброго дня! Доброго дня! Ось е офіційно я вас представила, але наше інтерв'ю для широкого е кола громадськості, і не всі знайомі з вами. Тому я сподіваюся, що цей випуск допоможе всім дізнатися про вас трохи більше так. можливо, <свы> Вы Ви допомагаєте Саранському району, так? Та що ж для вас є благодійність? Ну, благотворительность, прежде всего, это бескорыстная, безвозмездная помощь нуждающемуся человеку. Ну, это такой общий термин, что для меня лично, и что я включаю в этот термин благотворительности по Савранскому району, именно в Савранском районе. Мы в основном помогаем культурно-массовым мероприятиям и спортивным. Финансируем и являемся меценатами футбольного клуба «Саврани-Сокол» и детского футбольного клуба «Соколята» и чемпионат который весь проходил под нашим патронатством, мы чем могли, тем мы помогали, то бишь и форму покупали, и бутсы, и поездки организовывали. Ну, полностью как бы взяли на обеспечение и клуб, футбольный клуб Саранского района. Кроме того, вы являетесь спонсором молодежной центра ⁇ Новое поколение ⁇ Из всех акций и проектов, которые вы профинансировали, какие вам наиболее запоминались и понравились? Ну, помню и шахматный турнир, и волейбольный турнир ⁇ «Мяч над сеткой ⁇ и ⁇ Жим Леже. Ну, я как приверженец спорта и любитель спорта, uh -huh. мне запомнился, конечно, волейбольный турнир и ⁇ Жим Леже ⁇ Это пауэрлифтинг, как бы серьезный, серьезный спорт, силовой спорт. Да. молодых людей. Когда до вас пришло что вы хотите стать депутатом я пришло на мне тогда, когда я понял для себя, что я хочу что-то изменить к лучшему людей, что я могу как-то повлиять на ситуацию, что, чтобы изменить социальное и экономическое положение людей в регионе и в Савранском районе. И, естественно, как меценат Савранского района, я что-то уже делаю при этом, но для того, чтобы как-то более влиять на процессы, мне необходимо стать депутатом, чтобы помогать в облсовете, выделять ресурсы на Саранский район с бюджета. Життя громського діяча втрачає останнім часом свою приватність. Люди хочуть знати абсолютно все, що ви читаєте, що ви їсте зранку, куди їздите відпочати? А до речі, куди ви цього літа їздили відпочати. В основном практически был все время в, в, в Украине, но отъезжал с семьей в Турцию отдыхать. Uh -huh. А че вы, как ну, вы относитесь до такой открытости? И че Да, я абсолютно полностью открытый. Я занимаюсь на сегодняшний день бизнесом, у меня все открыто. Также занимаюсь общественной деятельностью, благотворительный фонд у меня есть Добровод Украины. То есть я открыт диалогу всему. <laughs> Продолжить фразы. Молодь е. Yeah. Молодежь это базис нашего будущего. И в каких условиях, с какими идеями она э, живет, так будет жить наша страна через 20-30 лет. Для меня свобода слова это... Это высказывать свободно свое мнение. А я верю в. Я вообще я всегда верю и с положительными эмоциями отношусь к этому. Я верю, что все будет хорошо. Только к этому надо еще прикладывать максимум усилий и работать побольше. С некоторых журналов я узнала, что Вы раньше занимались спортом. че и сейчас занимаетесь? И каким вы самым видом? Раньше э, занимался борьбой дзюдо. Mm -hmm. Очень плотно, где-то около 8 лет. Э, сейчас э, хожу в тренажерный зал, бегаю когда появляется время. А на джидо ездили на какие-то Да, да, и на соревнования и украинские ездили, и союзные соревнования еще, когда был Советский Союз. А занимал какие-то Ну, по, по Одесскому региону занимал первое место в Украине, я уже не помню там, честно да. говоря. Часто вы подорожаете? Нет, не часто. Я в основном нахожусь либо в Одессе, либо в Киеве. Редко куда-то уезжаю. Uh -huh. А до часто приезжаете? До стараюсь часто приезжать, потому что здесь масс я как кандидат в депутаты от партии, партии Баткирщины приезжаю сюда на определенные мероприятия, на меценатство, поэтому я здесь бываю часто. А вы добываете, в частности, молоде и детям. А чьи у вас Да, у меня есть дочка, ей 4,5 года. Очень ее люблю, воспитываю и провожу с ней время в основном на выходные дни. И на устанок. чем вы хотели бы наши нашей молоди? Ну, прежде всего, чтобы они были здоровые, счастливые, учились, развивались, занимались спортом. Ну, всего самого-самого лучшего, доброго. Очень дякую вам за ответы. И слава вами была, если что, я, Калина Мария.